Всем привет! Выехали на рыбалку с товарищем, Денис зовут его, на тарань. В общем, выехали на Днепр с Чиковки. То посидели на одном месте сначала. Одну тарань стоим, ну как сначала, спустя, наверное, минут 30-40 попалась одна тарань на мормышку с мотылем. И все, и вообще глухо. Потом перешли на второе место. Просидел еще, наверное, минут 40. Денис пошел дальше. Кстати, вот, если тут видно. А иду я аж оттуда. Он за мной тоже еще хвост. В общем, что, Денис перешел и звонит только что. Говорит, опускал мормышку. Проверял. Сразу тарань попалась одна. Потом, говорит, сразу еще одну вытянул и тишина. Ну, не знаю, короче, в общем, я думаю, есть смысл к нему идти. То сейчас посмотрим. В общем, уже люди умудряются уже на лодках сетки ставить. Никого не стесняясь. Трусят сети. А потом, где наша рыба? Мыши з'їли, да? Ну, посмотрим. Да, еще хотел сказать, что прошлое... сегодня у нас 18 февраля, что я не сказал. А прошлое воскресенье, нет, прошлую субботу, выехали втроем в Анозовку на море. В общем, просидели до 3 часов дня. В море шли около 1,5 часа. По пути, естественно, там даже искали рыбу, гуляли. В общем, итог, за целый день Денис поймал одну тарань на мормышку, и все. Я с другим товарищем ни одной поклевки даже не увидел. Просто жесть. Наверное, давление было высокое из-за этого. Ничего не ловилось. Ну, так что я уже сегодня поймал больше, чем в прошлый раз. Аж одну тарань. В общем, подошел я к Денису, что он уже поймал, показывает. Самая крупная это та, что первая его тарань. Ну, в общем, это мелочь. Будем. Короче, только что прикол. Пока пошел, думаю, пойду половлю окуня. Прихожу на одной удочке, я придавил стульчиком, чтобы не утянуло. Смотрю, телепается удочка, короче, есть тарань такая нормальная. Смотрю, вдалеке не видно удочки, в общем. Подхожу, короче, хорошо, что удочка полностью не нырнула, вытягиваю, тут вот такой хороший дуплет. Я не знаю, ну, грамм 200 есть точно. Дебела такая. Так что, такие дела. Ага. Мелочь. Ага. Прикинь. Размывает дуще, да?
хороша. Вот это хороша. Иду. Сорвалась, наверное. Ага, та сорвалась. А ні. Прикинь, дибнула і все. Якраз як підійшов. Так, ну, если что, Серега, если будет тупых, Хорошо. то кинешь чему. Я сейчас быстро. Фух. Так, долбанул только что дуплетик такой. Короче, одна маленькая, одна хорошая. Перед этим только что не успел тоже заснять. Вытянул. И вымя даже проклюнуло. Вот это хорошо. Ух ты, вот это поклевка. Вот это жесть. Вот это жесть. И опять дуплет. Запутают сейчас. Блин. Ё-моё. Якраз стая подошла и такое западло мне. Прикинь, только что два дуплета подряд. Вот так вытягиваю, одна такая хорошая, одна поменьше. Только опускаю сразу, гу-гу, пух, и еще две штуки, прикинь. И вот опустив, и все, тишина. Да. Ого, ты окуней там надыбал. 15 штук. Крутяк. 10 с одной лунки и 5. Нормально.
Да. Все равно радує. Короче, сегодня мотыль рулит. Не, ну да, у мене дуплет тут і на этот же, на вим'я. Наверное. Так чуєш, на вим'я, тільки побалакали. Ну да, да, по чуть-чуть. Ты глянь. Вот это хорошо. В принципі, вже не обідно ходити. Угу. Та я навіть не дивився. Ось така мамаша. О. Чисто на мотиль. Долбанула. Иди сюда. Фух, ну хоть ближе к вечеру трошки отловились. Опа. Есть. Иди сюда, иди сюда.
Диви, Ого. дуплетище. Ух ти. Да, ото після того, як ти сказав, що ти підкормив, і я підкормив. Да, я тебе говорю, надо просто вот периодически подсыпать, чтобы и вона не ушла. Вот это клёв, я понимаю. Вот это клёв, я понимаю. Не, ну почти. И на вымя взяла только что. Иди сюда. Так, ну все, мы с Денисом заканчиваем нашу рыбалочку. В общем, ближе к вечеру вообще обалденно проклюнуло. Итоги вот такие. Ну, в основном такая жирная плотва. И даже только что не дает забрать удочку, опять клюнула. Ну все, буду уже вытягивать, потому что уже темнеет. Так что всем пока, до новых встреч.